Они а а не на 15 лет цепят, это Да, было 9, лет, року, я, 9 я пошел первое платье, да. Класс, <laughs> ну мы бачили, и дитя, и платье, класс. Ну, Но... похолодало, ребята, и скажи мне, пожалуйста, Валя, вот как можно жить, а, когда сейчас, как можно жить без холодного мохито и без летних юбок? Ты знаешь, меня рятуют мои сукни, у меня их много в гардеробе, я понимаю, что я вот вдягну сукню в зимку, и мне кажется, что это все одно, ну, такие ощущения лета, потому что <laughs> лето это платье, поэтому я на их зимку встречать осень. Легко встречать осень, если в твоем мини-баре есть мохито. И если ты знаешь, что 5 трендов осени платьев. Да? Поэтому сегодня я расскажу о топ-5 платьях, которые должны быть в гардеробе каждой девушки. Ну а чтобы не заплутаться, можно как-то вызначить это, чего не носить, например? Ну слушай, на самом деле мода очень переменчива, поэтому давай сейчас, наверное, разберем сначала все топ-5 Тренды, которые антитренды, вернее, да, да, анти чего тренди. носить нельзя уже, ага. ну а потом уже перейдем непосредственно к трендам. Давай, Итак, да, просто я. А, то, в чем уже даже не хоронят, это платья с басками, да, вот такие баски. Хотя на самом деле они делают очень узкую талию и пышные бедра. Но я вчера вот уже не актуально. Сачи. А вот в том числе сейчас не хоронят уже в пышных юбках из фатина платье бандаж, которое на вас сидит как перчатка, это уже также не актуально. А дадим это все-таки Spice Girls и Ультрамин то, что очень-очень-очень коротко уже также не актуально. Ну, холодно, сама понимаешь. Разве что с колготками и мохнатками, да, можно сочетать это, тогда это будет модно. Ну, еще же, про баски все ж таки, я же тебе скажу, что вчера поддавилась, а наши ведущие иногда еще носят. И платье вот такие обтянутые среди наших девчат популярнее. Сподевайся, что теперь после Давай лучше твоей сейчас, да. Давай да, лучше сейчас носить. разберем, какие же платья все-таки стоит носить. Да? Саша, особливо давай. для тебя актуальна тема я платья. Я запомню то и записываю, как завжди. Итак, первое платье, которые должны быть в гардеробе каждой девушки, это платье-халат, платье-рубаха, mm -hmm. вернее. Да? Но мне кажется, это платье полюбится всем женщинам нашей страны, потому что в нем поело и не видно, что еще нужно для счастья. для новоречного гардероба сам и ты. Но я предлагаю именно это платье носить с водолазкой или гольфом, да, mm -hmm. и опять-таки с красивыми, плотными колготами и ботильонами. Слушай, а на джинсы я могу вдягнуть такие это платье? Нет, на нет, противопоказано, Не потому что ты будешь слишком объемный, слишком много будет таких, знаешь, слишком много лишнего объема. Oh, Второе платье, это платье длиной миди, uh -huh. длиной миди и платье в стиле гранж. Почему гранж? Потому что много накладных карманов и так далее. Вот как раз это платье можно носить исключительно только на работу, да, в вот. офис. Потому что оно такое, знаешь, с претензией, скажем так. Но стоит обратить внимание на то, что сейчас очень модно длинные рукава, которые, вот знаешь, как у царевны лебедь. Так а, дикучи, подбишь, подолжен, да, да, длиннее, чем, чем обычно, скажем так. Поэтому а сейчас модно, когда очень-очень длинные вот такие рукавчики, их хочется <связываться> все время, знаешь, согревать пальчики свои. А, ага, я разумела. Ну и стиль гранж проявляется у всех своих грубых деталях. Да, конечно. А, Третье, что сейчас очень актуально это платье в спортивном стиле mm -hmm. да вот опять-таки поела и не видно вообще сейчас все модно больше на два размера чем вы есть на самом деле и самое главное обрати внимание платье с футера с начесом с среди... так будет тепло зимой вообще об этом мечтают вообще сейчас модно все что тепло ты вот, если тебе в этом тепло ты уже в тренде тоже в моде ну а я хочу сказать если сукня спортивную называют это хочется чтобы я хотя бы кубики прессу это она бы не подобалась но идеальнее всего, конечно, просочетать с узкими джинсами или кожаными лейтенцами. Ага, то есть то джинсы тоже 500 не да, можно. Да, да. Здесь, да. И также сейчас очень актуален принт горох. Вообще горох, в принципе, э, это такая ткань, которая актуальна всегда, она делает всех женщин очень женственными, милыми, романтичными. Поэтому, девушки, если вы не знаете, как нарядиться на первое свидание, знаете, это платье оно. В горохе. Да, и э, самое главное, стоит помнить правило. Чем э, меньше размер, тем меньше горох чем больше размер, тем больше горох. Ага. А сейчас скажи мне, пожалуйста, оно очень летнее, без рукавов. Как мы можем его скомбинировать, так чтобы в не было холодно? Ну, я бы предложил, допустим, сверху накинуть бомпер или свитшот, или свитер грубовязки. Это также будет смотреться очень актуально. Добро. Ну и девушки, если вы давно работаете и вам давно не повышали зарплату, вам необходимо именно платье карамельных цветов. Почему? Потому что карамельных цветов, а также с вот такими смешными валанами. В стиле -е годы, а, а это говорит о том, что мужчины на это ведутся как черти на душу. Все? А вот только вы надели это платье, сразу и зарплата прибавилась, и по карьерной лестнице пошли. В общем, все, что еще нужно для счастья. Андрей, я думаю, что завтра в твоих магазинах цей сукни не будет взагали, потому что все запечатлены. Я говорю глобально ей... о тренде, это другое. Ну что ж, мы разобрались, но высокие очень разные по формам, и хочется все-таки разуметь, кому и под какую фигуру они будут пасовать. Ну, давай разберем а, три наших любимых фигурки. Uh -huh. да? а, вот, а, что касается платья Гранж, а, оно противопоказано нашим кнопочкам, а, и это платье подойдет только нашим жирафинкам, да? uh -huh. высоким, стройным девушкам. А, что касается платья Рубаха, а, это платье подходит всем, и нашим прекрасным пышечкам, и нашим кнопочкам. Но кнопочкам стоит обязательно надевать сверху высокий, высокую платформу или высокий каблук. А расскажи, будь ласка, тут у нас такая строка платья с полоской, тут такие самый принцип ди, как с чем уже полоска, тем стройнее девушка. Чем шире полоска, тем больше девушка. То есть, с мугастому платью... Да, да. Ну, конечно же, что касается платья горох, здесь, я уже сказал, самое главное правило. Всем девушкам подходит, моим пышечкам, большие горошины, да, на красиво-горошинах. Маленьким девочкам очень маленький, тендитный, скажем так, горох. И что касается... А если карамель на Карамельная подойдет только нашим прекрасным кнопочкам я? Ну, тебе также можно. Ты хочешь по, карьерной лестнице, хочешь еще два проекта? Тогда надевай это платье. Ну что, у нас осталась сукня, еще я да. Про спокти... Про спор... Про Спортивное платье подходит всем, да. Единственное стоит помнить о том, что здесь нашим пышечкам стоит обязательно надеть кожаные леггинсы или узкие джинсы с кими. Угу. Да. И просочетать это все с какой-нибудь грубой платформой, грубой подошвой, да чтобы... Таким. да, чтобы это смотрелось очень так интересно. Стильно, модно, молодежно. Ну это наш, ж... наш девиз. Дякую. я все же таки уважаю, что суконь багато в гардеробе не бывает, поэтому ни в каком выпадку их не посбываетесь вони не обов'язково знадобляються. Ну, а зараз найцікавіші моменти. Дорого. Дорого.